А как начинается ваше рабочее утро, друзья? Пятница, 10 утра. Снега выпало просто какая гора огромная. Вчера до 2 ночи гулял, катался с ребятами на «Жигулях». А сегодня думаю, не, надо выйти поработать, прям железно. Должны быть коэффициенты, пробки. Короче, вся жопа. Пошли. Тима, туда. Ко мне. Ну, зато у кого радости от снега. Ладно, гуляем с собакой, начинаем работать. Понемножечку, помаленечку, по копеечке, по зернышку, по семечку. Я на работу. Ну что, откопались еле-еле. Вот брата Ларго стоит. Вон моя зимняя гонка стоит. Вот она, одиночество стоит, ждет, бляха. Друзья, нам прилетел заказ по малому кузову с 2 грузчиками. Подача 15 минут. Везти тоже недалеко, сюда в Сколково. Забираем на Ферровском парке, везем в Сколково. Коротыш, маленький кайф, но мы думаем, ладно, 2 грузчика, поехали, пофигу, примем. Едем забирать, вот коэффициент на груз горит вообще 1800. Я вообще со слезами принимал этот кайф 200 рублей, но думаю, ладно, надо, чтобы разогналось. Корпорат, тем более без комиссии будет, пофигу, поехали. Все, забрали мы вот такую коробку. Она вроде как легкая, вроде как тяжелая. Но сколько весит? Я не знаю, килограмм 20, наверное, на палец больно. Чего, давай? На опять маленький приезжает. Да он не уезжает. Да я уеду. Ну давай просто на 14 создай. Я быстро лечу. Давай. Так. Короче, ждем большой лифт. И везем. Все, коробка загружена. Закрывай. Магниты, блядь. Это каждый раз, когда хлопаешь. Снега вообще просто жуть. Сейчас скажу, сколько ехать. Посылка получена. Ну, как я говорил, Заречье, 25 минут. Коротыш. Все, едем. Блять. Все, разгрузились. Крепим номера обратно. Так. Цена. Самое важное. Посылка вручена. 1658. Бля, маловато. Что-то маловато. О боже мой, у меня еще фотоконтроль. Ладно, сейчас проходим, работаем дальше. Вот заказ прилетает, 200 кэфа, подача 26 минут, без грузчиков, принимаем. Что-то нам... Куда нам ехать-то? Направо. Ага. Короче, сыпали нам заказы 3-4 без грузчиков вообще по среднему кузову. Вот, но у них там кэф был сопливенький, там сколько, 100 рублей, 200 рублей. А 2000, я думаю, можно без грузчиков свозить с кэфом-то с таким. Все, 25 минут подача по зеленке, выезжаем. Хотел, правда, машину помыть, потому что я уверен, что я вот такой вот в снегу из чумаза не пройду фотоконтроль, но ладно, на заказ. Что, а мы подъезжаем уже к адресу, давайте, наверное, включим промокод. Такс. Применить. Все? Да, все, промокод работает. Прожимаем на месте. И все, сейчас тут вот поворот, один джип выйдет. Едем, заезжаем, загружаемся. И все. Что там, коэффициент 200-200, я думаю, с промиком нормально. Мы посмотрели по клиентскому, там заказ должен стоить 4 или 5 рублей относительно коротыш. Короче, за час мы сейчас с ним раскидаемся и успеем принять еще один заказ. Тоже считайте, что он будет с промиком. Перчатки давай, да хуя. Вот он, блядь, любитель помощи. Заказ без грузчиков, он, блядь, помогает грузить. Быстрее загрузим, быстрее уедем. Вот так вот.
Так, чек ваш. Да, сейчас чек дам. Все, загрузились. Че ты, блядь, дармовоз? Ну все, на, поехали. Сколько, тяжелой коробки? Да нет. Ну все, четко. Ну да, даже машина не занизилась. Нормально. Все, забираем чек, и сейчас скажу, сколько ехать. Ну да, все, хорошо. Все, до свидания. Короче, крутой дядька, веселый, посмеялись с тем. Ехать 41 минуту. Ну, а ты переживал, говорил, то, что мы промокод проебем. Ну, да. Сколько нам грузили? Ну, 20 минут, прям ладно, фиг с ним. Ехать 40, час. Получается, еще что-то хапнем железно-бетонно. Все, выезжаем с этого апокалипсиса и летим в Подольск. А в Подольске-то по-любому будет коэффициент жесткий. А, хотя, кстати, смотри, прикол, в Подольске вообще нет ничего. Да это пиздеж. Ладно. Сейчас едем, везем заказ и понимаем, что нам потом обратно ехать. А там вот от МКАДа вот такая вот история. Просто все стоят. И вот какое дорожное покрытие у нас. 70 по чуть-чуть. Идем. Да хотя Пежоха, она даже и перестраивается, типа, ну вот она держится, вообще офигенно на дороге держится. Не знаю, с чем это связано. А там до сих пор пробка. Охренеть. Второй раз звоним. Алло. Да, ну что там? Да, выходит час минут. Давайте, а то уже время просто. Давайте. Пиздец, мы стоим, ждем, может, чтобы вы понимали. Ну вот, 8 минут. Просто пока тело оттуда выйдет. Вот сколько оно еще будет разгружать эти коробки. Ну, вы просто посмотрите на него. Он там загружал, тут выгружает. Это, блядь, вообще отличный водитель. Если вам надо что-то куда-то перенести, так, просто так. Вот он. Все, доволен. Выгрузил всю машину. Закрывай. Все. Сейчас скажу вам цену. Опять 10 минут простояли. Ну, 20. А так бы, блядь, полчаса стояли. 4500. Ну, неплохо. С учетом того, что троечку. Бля. Короче, сейчас я вам покажу. Он будет без комиссии. У нас заказ. Не, зеленку сами везите. Новорижские. Короче, вот у нас два заказа. 5960. Ну, 6 рублей есть. Нормально. Выезжаем. Да ё-моё, выезжаем отсюда. Что это такое? Средний. Без всего. Да нет. Все, короче, на 2 минуты уходим с линии. Сейчас там магазин был на выезде. Заезжаем, берем водичку и вылетаем на линию. Вот, смотрите. Сейчас прогрузилось все. 4500. 100 рублей комиссия. Это чисто вот парковая комиссия. Офигенно. Ладно, сейчас залетаем в магазин. Не знаю, мне кажется, мы прямо отсюда что-то урвем. Потому что, смотрите, сыпет и сыпет. Правда, они дальние, да, наверное? Сейчас посмотрим. Да, там на Новорижское, на Киевское шоссе. Первый на Новорижское. Блин, отчасти прикольный. Безнал, сука. Все глянь, сколько стоит. А второй на Киевское шоссе. Блин, кажись, сейчас что-то хапнем по-любому. Вот какой хороший заказ там прилетает. Грузчик, средний кузов, 3870 коэффициент. Принимаем. Вот это да, дождались. Так. Ехать нам потом в центр в самый. Но не суть. Подача 30 минут, 11 километров. А почему так долго, объясняю. Тут трасса вот. Она вся стоит. Вот это Симферопольское шоссе, просто все стоит. Из-за этого такая долгая подача. Но если его не отменят, 3800 КФ, это вообще просто сказка. Такой вот диванчик. Хапнули, сейчас глянем, сколько ехать. Так. Посылка получена. Все ноги, блядь, мокрые. Час 14. Все, летим. Вот, смотри. Блять. Скользко просто. Только скорость пошла и все, остановились. Ёбаный в рот.
Давай, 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 пакеты, коэффициенты, блядь. У куры коэффициенты 5,8. Пацаны, должны запуститься. Это, они в бобслей играют. Вон, смотри, еще один довольный. Вот. Опа! Друзья, пока везем заказ, хотел сказать, не забывайте про то, что у меня есть свой парк. Парк называется «Быстрее ветра». Логистический, таксишный парк, подключаем всех. Машина такси, доставка курьеров, грузовых, все подряд. Смотрите, хотел еще сказать. Есть два вида меню. Смотрите, вот этот парк, это логистический парк. Вот, в этом парке лучше возить всякие пакеты, вот такое вот, ну, просто на обычных машинах. Ну, или, допустим, там на том же самом Ларгусе, неважно, просто пакеты возить. А вот этот парк, смотрите, видите, меню другой системы. Это парк, на котором лучше возить всякие грузовые доставки, потому что там нету никаких сбоев, вас всегда видно на карте, заказы всегда поступают, вот я сам лично работаю, вы видите. Все хорошо и красиво. А также показывается километраж, время, и все показывается в приложении. Не надо мудрить голову, все нормально. Так что, кто хочет, присоединяйтесь к нам, пишите номер, все контакты оставлю снизу в описании. Пишите, Валерия ответит вам, подключит. Будем работать вместе. Комиссия парка 2,5%, вывод 25 рублей с любой суммы. Выводите 100 рублей или 10 тысяч, сразу 25. Никаких скрытых комиссий, платежей, ничего нету. Все чисто, прозрачно, предельно. И каждый месяц стараемся от парка проводить розыгрыши. Все, друзья, а мы везем дальше заказ. Смотрите, ребят, сейчас ехали в потоке, и фура вот не может выскочить. Забуксовала. Приходится вот так вот долбить лед. А фура, да, все. Просто чуть-чуть его остановила легковушка, прям чуть-чуть, все. Он теперь не может тронуться. Ну, такая вот жопа сегодня, пятница, напоминаю. Что, диван вон они потащили уже. Там просто в заказе стоит один грузчик. На том адресе мы помогли закинуть. На этом адресе я вот отправил Никита. Вдвоем поперли. Ладно, сейчас разгрузят, придет и расскажет цену. Ну что, завершаем заказ. 6962 рубля. Все четко. Посмотрим. На балансе у нас 12 700. Этот заказ у нас был без комиссии, напоминаю, потому что промокод еще работал на него. Сейчас промокод, к сожалению, кончился. Кэфы вроде горят 1100. Вон тут вообще вся Москва горит, пробки 9 баллов. Ладно, стоим, ждем. Это что за саранча нам прилетает? Ебемак, блядь, четко идет, блядь. Саранча, блядь. 3000 коэффициент, грузовой, малый кузов, 2 грузчика. Принимаем. Подача, сколько там, 16 минут. Сейчас, куда нам ехать? Ехали. Поехал. Все, короче, разворачиваемся и вылетаем туда. Ага. Да, без проблем. Елочные шарики. Давай я хоть. Ты их поставь до самый конец. И потом просто остальным подопремся. Загрузились. Да, я До свидания. Так, сейчас глянем, сколько ехать. Коэффициент, напоминаю, 3 был у заказа. Посылка получена. Ехать нам 36 минут. Но, блин, вот тут вот мы можем встать очень жестко. Давайте даже время запомним. Прибытие в 5:33. Все, выезжаем. It goes around in my heart. Hey, hey, what a criminal man. Like we're going circles all around my heart. Hey, hey, it's such a dangerous game. I'm afraid to lose the trust in love. Кстати, ребят, 27 минут. Мы на месте. Четко. Сейчас будем разгружаться. Все, разгрузились. Сейчас. Ёпта. Сейчас скажу, сколько стоил заказ. Закрой. Так. Интересно?
Блять. Так. И самое интересное. Оп. 5131. Смотрите, сколько мы времени потратили на него. Сейчас. — 37 минут. Вот такой маршрут. Все. Офигенно. Работаем дальше, ребят. Мы сейчас в кайфе. Да, в кайфе. Четко. Короче, устроили небольшой себе обед. Заехали в Чайхану. Что у нас там? Сейчас покажу баланс сразу. Вот так вот. Коэффициент есть. Сейчас кушаем, продолжаем дальше работать. Что, друзья, перекусили. Время 7. Выходим на линию. Коэффициент, правда, у нас, где мы стоим на филях, немножечко убежал. Но ничего страшного. Ладно, стоим тут сейчас 5 минут и двигаемся в центр. Вот он шершень зеленый. Поехали! У-у-у! Водила нету. Ну это в натуре что за шершень прилетел? 10 минут ехать. Жмем поехали. 2 грузчика. Постика принт, мешки на снег не ставить, белая ткань внутри. 2-й этаж. Любнинская улица. Не знаю где это. Бережковская набережная 20, строение 88. Воу! Заказ! Какой? 2 грузчика! Да ну нахуй! Да! Вот он и... Так заработал. 2? Да, Да ну нахуй. малый. Зелень. Ну ладно, едем. Короче, упростили немного задачу. Сейчас там брат поможет ему до лифта дотащить мешки. А я пока вокруг здания объеду, где лифт. Вот, чтобы не таскать их тут по лестнице 10 тысяч раз. А там просто на лифте спустят, и все. Грузовичок стоит. Короче, сами пользуемся лифтом. Машину уже подогнал. Оп. Еще ниже. Сейчас, подожди. Бля. Его вверх потом пульнуть им, он не просил. Не знаю, хвостя запулить. Да не, все, приехали. Тут, короче, 2 легких, 2 тяжелых. Какие из них какие, я не знаю. Нет, этот не донесешь, сюда ты донесешь одной рукой. Короче, открою кузов и все. Короче, загрузились. Сейчас брат наиграется с игрушкой. И едем. Че? Че? Давай, я скажу, как пальцы. Сука, спусти. Все, слетало. Возвращаем на место. Блин, смотри, куда можно загнать. Все. А затопишь номер, пожалуйста? Да. Так, а мы с вами идем смотреть, сколько нам ехать. Опа! Опа! Посылка получена. И 46 минут. Ехать по трешке. Ну, нормально. Бизнес-центр. Все, едем. Не, один легкий. Все, до свидания. Хорошего вечера. Все, отнесли 4 мешка. Все, до машины дойдем и глянем цену. Так, можно завершить теперь доставочку. Жмем, посылка вручена. 2367. Все, отлично. Так, а сколько чистыми? А, еще пока в обработке. Ладно, ждем пока обработка. А, вот 18 стало. Сейчас
Короче, 1700 чистыми. Ну, неплохо, неплохо. На балансе у нас уже 18 тысяч, 5 заказов. Че, до 20-ки делаем по-любому сегодня. Время 9:30. Кайфы уже потухли, я даже не знаю, куда ехать. Ладно, сейчас тут стоим 10 минут и куда-то в центр трогаемся. Ехали в сторону дома, и вот что прилетает. 2 грузчика, средний кузов, 940 кэф. Принимаем. Так, а вот сейчас нам тут срулить надо. Короче, подача 22 минуты, 9 километров. Едем, он у нас без нал. Все офигенно. В общем, на первом адресе мы забрали 2 кресла. Хороший, удобный стол. И у нас снизу еще одна большая коробка. Сейчас загружаемся. Кстати, я бы лифтером работал, вот так вот только с креслом. Че, сидишь, кайфуешь. Короче, сейчас загружаемся. Там теннисный стол, он большой. Главное, чтобы он влез, его как-то впихнуть. А это все уже так, мелочь. Ну что, полетели дальше грузиться. Все, друзья, закинули в машину. 1:59 ехать. Выезжаем. Честно, очень тяжелый заказ. Просто нереально тяжелый заказ. Один стол теннисный. Ой, бильярдный, короче, 65. Теннисный под 100. Приехали на адрес. Тут что, заказчик не подъехал, тут только его жена. Помогли ворота откопать. Вот, сейчас ждем. Пока, не знаю, какую-то лопату дадут или что-то. Короче, просто дом вон. Машина вот. Тащить этот пиздец, это просто жесть. Сейчас будем думать, что делать, как. Но самое главное, то, что прожали уже на месте, ожидания будет капать. А это частник, у него нормальная цена. Поэтому ничего страшного. Смотрите, ребят, Пежоха сама просто протоптала путь. Днищем скребла, но проехала. Снегу тут по порог. Высота. Что, друзья, долгожданный момент. Отвезли, выгрузили, раскопали. Посылка получена. Фу, это что такое? 7300. Плюс мы помогли чуть там очистить снег. Туда-сюда была жена ворота открыть. Он попросил номера. Сейчас сказал отправить еще что-то на Сбербанк. Что неизвестно, как скинут, сразу покажу. А так 7300 в копилочку. Дзынь. И давайте посмотрим. Я уже думаю, наверное, можно смело подводить конец рабочего дня. Время у нас 12:30. Давайте глянем. По деньгам. Покажи. 23 500. Первый заказ мы приняли в 11:36. Вот все заказы, как раз вот сумму вы видите. Не, ну это четко, это нормальный такой уровень. Я понимаю, то, что это, так сказать, одноразовая акция. Пока снег, пока такие пробки были. Ну не суть. В акцию попали. Бонусы собрали. 23 тысячи на барсеточке есть. Посмотрим, сколько докинут чая. По пробегу. Смотрите, промежуточный пробег у нас 280 километров. Да, 280 километров у нас сейчас пробег. Просто я утром не скинул 120 или 140 у меня было. Ну, пусть будет 120. Вот. Короче, 280 пробега. Время на часах 12:36. Работали, напоминаю, средний кузов, 2 грузчика. Парк быстрее ветра. Все четко, ребят. Сейчас мы поедем до Москвы. Я не знаю, мы по приколу останемся на линии. Коэффициенты, конечно, еще горят в Москве, но не знаю. Что упадет, не упадет. Ну, поедем, глянем. Все, друзья, если что-то будет, еще включусь. Не будет, все равно включимся. Смотрите, ребят, как и обещал, вот только что смс-очка пришла. Рубль скинул нам мужичок. Получается, чтобы сразу просто не говорили, блять, что я сказочник, выдумщик. 23 500 плюс 1000, 24 500. Мы сделали за сегодняшний день. Сказка, просто сказка. Ну, я не знаю, говорю, мне кажется, мы доедем до дома без заказов, без всего, но остаемся на линии до сих пор, посмотрим. И что, ребята, кто бы мог подумать, прилетает заказ, грузчик, средний кузов, зеленый, конечно,
Но ехать нам в Москву на Ломоносовский. Забираем тут где-то в жопе мира. Не могу показать, неудобно. Ехать в Москву. Ну что, грузчик, средний кузов, я думаю, еще каких рубля 2. Ломоносовский это у нас? Это МГУ, блядь. А, ну вот, это, грубо говоря, на район почти. Вообще четко. Едем. Короче, с мероприятия загружаем тут елки, украшения. С такого четкого домика. В принципе, груз легкий, но просто его дофига. Все, в общем, забили полную будку. Груз легкий, напоминаю. Да, я спрошу, нас так просто начать-то будет? Да не, ну дай сейчас. Ладно, подожди секунду. Короче, жмем посылку. А нет, тогда не жмем. Сейчас соберем еще чуть ожидания. В общем, все. Они сейчас будут сами по себе выезжать. Ехать нам 44 минуты. 33 километра. Поехали. Ебаный. Что-то еле. Все, в общем, выезжаем, ребят. Опять приехали на заказ, и там заказчики такие: ой, а к вам влезет? Ебто, все запихали, все, что было. Они подсняли потом, да? Че? Подснимем, сколько там. Ну да, я показал уже, сколько там. А я иду, мне мужик: да ты успокойся, говорит. Все, везем, друзья. Лабиринт. Что, посылка вручена? 3089 рублей. Плюс Вот это. пятихаточка на чай. Друзья, на часах 3 часа ночи. Мы только завершили прошлый заказ. Прилетает Грузчик, новый. маленький кузов. Зелень. Глянь, куда ехать. Сейчас посмотрю, куда ехать. Мы уже не будем его применять, этот заказ. Фух, куда? Марушкина. А, ну, минуток 20, наверное, отсюда. Ну да, минуток 20-30, но просто сам факт, прикиньте. 3 часа ночи, мы завершаем один, прилетает второй. Просто уже реально. Во-первых, Янка уже пишет 1:30 и все, и на боковую пора. Во-вторых, сами уже устали, хочется домой, отдыхать. Сейчас тут вырываемся со дворов. В общем, можно подвести итоги. Сколько мы заработали, давайте даже остановлюсь. Итак, 23 500 плюс 2 200. И полторашка чай. Это получается сколько? 25 700. Плюс полторашка чай, 26, 27 300. Легко. Работаем мы с 12. Ну, в 11:40 там первый заказ приняли. Ну, не суть. Работаем с 12. С 6 до 7 у нас был перерыв на обед. По километражу проехали мы 380 километров. Заработали сколько? 26, 27? Да, 27. 27 тысяч заработали. Вот все суммы видите сами. 1000 чая на Сбер скинули, пятихаточку сейчас отдали. Вообще огненный день, огненный. При том условии, что это еще не конец, мне кажется, можно дальше работать. Ну, типа, да, вот вы сами увидели, что еще вот опять заказ пришел. Ну, пока что вот из-за этого апокалипсиса, из-за снега, из-за вот всех вот этих трудностей очень четко сегодня. Плюс клиент тоже сейчас говорил, что он заказывал утром себе грузовичков. К нему даже машина не смогла приехать из-за всего этого пиздеца. Вот, и пришлось, типа, ну, ему вызвать Яндекс. Яндекс там кое-как добрался. И сейчас, когда он уезжал оттуда с Троицка, он тоже говорит, ну, он не мог вызвать Яндекс, не было Яндекса. Им надо был большой кузов. Но в итоге, говорит, хотя бы средний приехал, потому что показывал то, что только средний может приехать в ближайшее время. Вот, все, друзья. Хорош трепаться. Кстати, под прошлым роликом победил у нас вот этот вот комментарий на 5000 рублей, я забыл сказать, то, что был розыгрыш. Вот, на этом ролике, как всегда, стабильно на косарик сделаем. Так что пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И все, а мы домой отдыхать.